Так звучит космос. Точнее, солнечный ветер, который летит к планетам Солнечной системы. Но как это возможно? Ведь сегодня каждый школьник знает, звук в космосе не распространяется, потому что там вакуум. Откуда тогда берется эта музыка? Ответ очень прост. В космосе есть электромагнитные волны, которые беспрепятственно распространяются в вакууме. Это рентгеновское и гамма-излучение, ультрафиолет и инфракрасное излучение. И если все это преобразовать в звуковые волны, то можно услышать настоящий космический оркестр. Если, скажем, композитор-авангардист попытается вот тот спектр Солнца, спектр этих колебаний акустических преобразовать в музыкальные колебания, он должен будет просто увеличить частоту каждой гармоники в 1000 раз. И тогда он получит некое звучание. То, что вы сейчас услышите, еще каких-нибудь 30-40 лет назад казалось невозможным. Голос Вселенной. Его научились записывать только в 1964 году. Сейчас с помощью электронно-вычислительной техники у нас есть уникальная возможность услышать эту музыку. А вот так звучит планета Земля. Электромагнитные волны, которые она излучает, записали исследователи НАСА. Затем, с помощью вот такого прибора, они преобразовали электромагнитные волны в звуковые. В итоге получилась необычная музыка, которую запросто можно было бы использовать для научно-фантастических фильмов. Ученые выяснили, не только Земля, а все планеты Солнечной системы производят электромагнитные волны. И если их преобразовать в звуковые, можно услышать мелодии различных планет. Все они разные. Можно сказать, каждая планета поет свою собственную песню. Объясняется это просто: величиной, скоростью вращения и удаленностью от Солнца. Например, Сатурн, наиболее далекая планета от Солнца, дает самый низкий звук. Совсем недавно ученым удалось сделать просто невероятное открытие. Оказывается, когда наша Вселенная была совсем молодой, она звучала, и звуки эти можно было слышать. Другими словами, космонавт, вышедший на орбиту, услышал бы невероятный космический оркестр. А все потому, что в ранней Вселенной никакого вакуума не было. Она была заполнена газом, в котором могли распространяться звуковые волны. Вот так наша Вселенная звучала, когда только зарождалась. И было ей 400 тысяч лет. То излучение, которое мы видим, если в нем можно обнаружить какие-то неоднородности, то действительно можно как бы по этим неоднородностям пытаться восстановить как бы картину изначальной Вселенной и попытаться как бы уже определить, какие звуки этой Вселенной могли бы ранее существовать. Самое удивительное, что звуки молодой Вселенной можно услышать и сегодня. Конечно, это лишь отголоски, так называемое реликтовое излучение. Волны, длина которых несколько миллиметров. По мере того, как Вселенная расширялась, менялись и звуковые волны. То есть в разное время она звучала по-разному. Таким вот образом мы сможем послушать и действительно вообразить себе, как будто мы слышим какую-то раннюю Вселенную, или слышим какой-то голос далекой галактики. Оказывается, поют не только планеты и звезды. В 2002 году ученые-астрофизики обнаружили в созвездии Персея поющую черную дыру. Правда, выводит она только одну ноту – си-бемоль. Эта нота длится уже 2,5 миллиарда лет. И звучит настолько низко, что человеческое ухо услышать это пение пока не в силах.